Лечение температуры и кашля у ребенка. Многим родителям известна неприятная закономерность, едва ребенок начинает посещать детский сад, как острые респираторные инфекции. АРИ следует одна за другой, хотя предпринимаются мыслимые и немыслимые меры предосторожности. Кашель на фоне повышения температуры тела у детей – один из классических симптомов АРИ. Осенне-зимний сезон – период всплеска активности вирусных инфекций. Впрочем, заболевания, связанные как с вирусными, так и бактериальными агентами, не теряют актуальности круглый год. Процент обращаемости к педиатрам с жалобами на кашель и лихорадку очень высок. Причина, почему у ребенка кашель и температура. Наиболее распространенной причиной считается АРИ, иначе ОРЗ – острое респираторное заболевание, которое имеет инфекционную природу. Ребенок может заразиться где угодно, однако самую высокую степень риска обеспечивает тесный контакт или длительное нахождение в непроветриваемом помещении вместе с больным. Если инфицированных детей или взрослых несколько, вероятность передачи возбудителя увеличивается. Переохлаждение, недавно перенесенное заболевание, не обязательно инфекционные этиологии, повышают восприимчивость ребенка к АРИ. Механизм передачи возбудителя прост. Основным является воздушно-капельный путь. Больной распространяет инфекцию с выдыхаемым во время чихания или кашля секретом респираторных органов. Актуален также контактный путь. Если человек чихнул, закрыв рот ладонью, и после этого прикоснулся к поручням в общественном транспорте, игрушкам, посуде, на них останется секрет, а значит, вирус или бактерия. Ребенку достаточно, схватив любимую кружку, потереть глаза, слизистую носа, беспрепятственный доступ инфекции открыт. Кашель и температура – не всегда симптомы АРИ. Некоторые заболевания дыхательной системы, например, муковисцидоз, приводят к вторичному инфицированию, рецидивирующим бронхитам и пневмониям. Бронхоэктатическая болезнь, характеризующаяся деформацией бронхов, их патологическим расширением с образованием бронхоэктазов, может развиться на фоне муковисцидоза либо иметь другую этиологию. Каким бывает кашель? Жалоба на кашель как проявление катарального синдрома при АРИ либо иной патологии требует уточнения. Чтобы приблизиться к формулировке диагноза, необходимо выяснить, какой именно кашель беспокоит ребенка. Согласно классификации, он может быть сухой, непродуктивный и влажный, продуктивный. Утренний, дневной, вечерний и ночной или постоянный, если невозможно выделить какое-либо время суток. Тембр кашля – важный аспект, он делится на сиплый, беззвучный, лающий. Есть и дополнительные характеристики кашля: металлический оттенок при ларингите и трахеите, спастические кашлевые толчки при коклюше. Виды лечения АРИ. Клиническая картина инфекций, сопровождающихся кашлем, зависит от уровня поражения респираторного тракта. Для них характерны общие симптомы: головная боль, слабость, быстрое утомление, особенно при физических нагрузках, гипертермия. От 37 до 41 градуса Цельсия, снижение или отсутствие аппетита при лихорадке, кашель. Фарингит – это воспаление слизистой оболочки, глотки. У ребенка отмечается сухой кашель, температура повышается до 37-38 градусов Цельсия. Доминирующим симптомом становится першение и боль в горле, при сглатывании слюны и радирующая в уши. Чтобы вылечить фарингит, применяют полоскание с ромашкой, ингаляции с теплым паром, ножные ванны с горячей водой, отказ от острой, раздражающей слизистую пищи. Если у ребенка нет аллергии, положительный эффект оказывает молоко с медом. Ларингит – воспаление гортани. Так как затронуты голосовые связки, характерен сиплый, тихий голос. У ребенка появляется типичный, лающий кашель с температурой до 38 градусов Цельсия. Лечение включает запрет громко говорить, есть острую пищу, находиться на холодном воздухе, рядом с курильщиками или в помещении, где воздух горячий и сухой. Необходимо обильное теплое питье, полоскание горла отварами трав. Выздоровлению способствуют горячие ножные ванны, щелочные ингаляции. Трахеитом называют воспалительный процесс в трахее. Кашель сухой, приступообразный и навязчивый, сопровождается болью за грудиной. У детей температура может достигать 39 градусов Цельсия. Спустя несколько дней с начала болезни начинает откашливаться вязкая мокрота. Спектр лечебных мероприятий шире, чем при фарингите и ларингите. Используются противовирусные или антибактериальные средства при уверенности в этиологии трахеита, ингаляции, обильное теплое питье.
Мучительный кашель может быть купирован противокашлевыми средствами кодеин, либексин. Но их нельзя принимать без назначения врача, если процесс распространился на бронхи, это грозит серьезными осложнениями. Бронхит у ребенка обычно подразумевает сильный кашель и температуру. В начале болезни кашель непродуктивный, влажным он становится через 3-4 дня, мокрота слизисто-гнойная в умеренном количестве. Так как в большинстве случаев 90% возбудителем является вирус, не стоит начинать лечение с антибактериальных препаратов. Рекомендации включают обильное теплое питье, чай с малиной, медом и подогретую воду. Жаропонижающими злоупотреблять не следует. Гипертермия – защитная реакция, поэтому снижать температуру нужно, если она слишком высокая или ребенок плохо ее переносит. Ацетилсалициловая кислота, аспирин, детям противопоказано в связи с риском развития синдрома Рея острой печёночной недостаточности. Разрешен парацетамол и бупрофен. Муколитики, средства для разжижения мокроты, ребенку в возрасте до 2 лет запрещены, их заменяют усиленным питьевым режимом, комфортным увлажнением воздуха, ингаляциями. Бронхиолит – поражение мелких бронхов у детей младшей возрастной группы. Помимо того, что у ребенка кашель и температура 37-39 градусов Цельсия, наблюдается одышка с участием вспомогательной мускулатуры. Раздуванием крыльев носа, выраженная интоксикация, слабость, вялость, отсутствие аппетита. В перечень обязательных мер входит оксигенотерапия, при тяжелых формах применяют антибактериальные препараты, глюкокортикостероиды. Пневмония, вовлечение в патологический процесс легких. Поражаются, как правило, нижняя доля с одной либо двух сторон. Для этого заболевания характерен выраженный интоксикационный синдром. Слабость заставляет пациента оставаться в постели, он плохо переносит физические нагрузки. Кашель и температура 38 градусов Цельсия у ребенка может появиться сразу или через несколько дней после типичной картины ринита. Боли в горле сохраняется более 3 суток. Пневмония часто становится следствием бронхита. В терапии используют антибиотики широкого спектра амоксициллин, клавуланат, цефатаксим, джозамицин. Обязательно соблюдение питьевого режима. Рекомендации по поводу муколитиков и жаропонижающих совпадают с правилами использования при бронхите. Хронический кашель. Хроническим считают кашель, который длится более чем 8 недель. Температура повышается только в острый период и остается нормальной вне обострений, но в некоторых случаях субфебрильная гипертермия наблюдается постоянно. При муковисцидозе упорный кашель усиливается ночью, ребенка мучают приступы удушья, рвота. Присоединение инфекции провоцирует бронхиты и пневмонии. Больные муковисцидозом дети должны получать комплексную терапию, в которую входит диета с повышенным содержанием соли, дыхательная гимнастика, антимикробные средства, муколитические средства, витамины, ингаляции, ферменты поджелудочной железы. Антибиотик для лечения осложнений выбирают, основываясь на результатах бактериологического исследования теста на чувствительность к антибактериальным препаратам. Обострение бронхоэктатической болезни включает постоянную слабость, одышку, кашель с выделением густой, гнойной мокроты, вязкой консистенции в большом объеме и температуру тела, равную 37 градусам Цельсия и выше. В тяжелых случаях возможно кровохарканье. В качестве лечения предлагается антибактериальная терапия, санация бронхиального дерева при необходимости, глюкокортикостероиды и хирургическое вмешательство. Как вероятную причину хронического кашля требует рассматривать туберкулез легких. Если у ребенка продолжительный кашель и температура 37, снижение массы тела, ночная потливость, а также контакт с больным туберкулезом. В анамнезе стоит провести специфическую диагностику. Учитывая широкий спектр возможных причин кашля и температуры у ребенка, можно столкнуться как с легкой формой вирусного происхождения, так и с тяжелым заболеванием, требующим крайне внимательного отношения со стороны родителей и врача. Патологии дыхательной системы, такие как бронхит и пневмония, сложно определить самостоятельно, без подтверждения данными рентгенологического исследования. Самолечение или отсутствие лечения способно нанести серьезный вред здоровью ребенка. Выбор группы, дозировки и методов введения лекарств, пероральный, парентеральный, должен осуществляться врачом-специалистом на основании очного осмотра и достаточного по объему обследования. Читайте далее, какие наиболее распространенные причины заболевания. Чем нужно лечить такой кашель?
При каком заболевании возможен данный вид кашля? От чего возникает подобный кашель?